Желаю вам счастливо провести этот день. Если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Подмышки. Оптимизм и пессимизм. Бокал может быть наполовину пуст или наполовину полон. Именно вы видите его так или иначе. Оптимизм укрывается в левой подмышечной впадине, пессимизм в правой. Подмышки также можно рассматривать в качестве источника наших ферогормонов, управляемых подсознанием ароматических ферментов, призванных привлечь или оттолкнуть мужчин или женщин, встречающихся на нашем пути. При подобных условиях оптимизм созвучен с симпатией, а пессимизм с антипатией. Поставьте лайк, если больше узнали про подмышки. Завтра расскажу про подушечки пальцев и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.